дорогие мои любимые, сколько много деток. Все такие хорошие, наверное, послушные. А сколько у нас мам сегодня пришло к нам в зал? Скажите, пожалуйста, ребята, какой у нас был праздник недавно? День мамочек любимых. Кто это? Совершенно верно. Какой умный ребенок к нам пришел в гости. Конечно, я сказочница. А посмотрите, какую я книгу интересную принесла со сказками. И сегодня я для вас с моими помощниками прочитаю, а вы послушайте нашу сказку. Как вы думаете, про кого она будет? Детишек. А волк – это добрый, хороший сосед, который живет с этой дружной семьей. Ну что, мы начнем нашу сказку сейчас. Сказ поведает о том, как в одном лесу большом стоял красивый дом. В доме дом, говорят, живо все. Жили дружной семьей с мамой козой. Мамочка коза очень музыкальная была. Деток в музыке учила, инструменты им дарила. Но самое главное, она их очень-очень любила. Для тушки, провари петушки.
рядом с их чудесным душным домом гулял злой и страшный питон. Конечно, волк! Встречаем волка! Никто не боится? Нет! А где наш волк? Встречаем волка! Нас начиняли сказок детям и думать их пустяк. Вот эту напустили сплетен толпы и пяки. Что не случится, мы в ответе, вот почему на враг. Разве похожи мы на тебя? Серый волк невинен, как дитя. Серый волк напрасно оклемет кем-то, если когда-то из-за вина ночью овца спешит. Все говорят, что в том повинны волки. Справедливая картина, но искажает ведь, кто же сказал, что волк бандит. Серый волк не видит бандита. Серый волк напрасно ответит, что кем-то кто-то садится нам на шею, не позволит нет. Постоять за себя сумеют волки. То, что нигде нет, нас умеет, думаю, не секрет. Ливенникам скажу в ответ. Серый волк не видит дождя. Серый волк на нас на обклеветке. У меня сложилось такое впечатление, что волк вам понравился даже. Сочиняли сказок детям, думать их пустяк. По свету нам пустили сплетен волки мягки. Что не случится, мы в ответе, вот почему-то враг. Разве похожи мы на вяк? Вот так! Дверь закрыта на замок. Кажется, тети Маши нету дома. Пообщаюсь-ка я с ее козлятами. Открывайте поскорей, мамаша, двери. Я устала, я голодная, как зверь. Папа-дуба, папа-дуба, папа-дуба. Вы голос на маме совсем не похож. Ты голосом толстым фальшивом поешь. Я кормила вас, поила молоком. А теперь мой голос даже не знаком. Твой голос на маме совсем не похож. Ты голосом толстым фальшивом поешь. На пороге видно буду помирать. Не пускайте домой родную мать. Открывайте, не валяйте дурака. Я козлиха, но охрипшая стрека. Козлятки праздник! Должен я вас проучить! Молодцы, козлята! Как мама наказывала, так они не открыли дверь злому волку. И что же дальше? А пошел волк к маэстро Петушку за помощью. Помоги мне, Петя, научиться петь! Наступил мне в детстве на ухо медведь! Проходи, садись, смело пой, не бойся звука. В этом пении наука. Повторяй за мной, дружок. До. До. Ре. Ре. Ох, и груб твой голосок, что ж, подправь его смело. Будешь петь теперь умело. Иди в дом, я ваша мама, я ваша мама.
вот мой дом, дин-дон. Маму встречайте, маму встречайте. Семером. Ля-ля-ля-ля-ля, была я на ярмарке. Ля-ля-ля-ля-ля, стою у двери. Что же это за волшебство, что происходит? Ля-ля-ля-ля-ля. На глазах у нашего волка меняется голос. Thank you.
от болезней нету ничего полезней, чем чилий сладкий лед, всем он силу придает. На-ка, попробуй моего метку. Ой, спасибо, дядя Миша, не до меда мне сейчас. Козлят у меня украли. Может, ты знаешь, где мне их найти? А, туда беги, на ярмарку, там их и найдешь. Спасибо тебе, дядя Миша. И что здесь произошло? На счастье козы и на радость всем жителям лесным приехал зарубежный артист. Свела меня с ума. Как песня хороша, летим мы, как чудо не дыша. Звучат гармонии гитары здесь, помолодей старые ноги пляшут и поет душа. Моя пора. Так жаль, что нам нельзя беспечно песниться, бесконечно песниться с ночи до утра. Обязанность свела меня с ума. Мне нравится такая тюрьма. У всех сияют счастьем лица, все мелькает и кружится будто так, как нам пришла сама. Ля-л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 я
что ты, тетя Маша? Мне хочется играть. Надоело всех пугать. Ну какой с меня здесь долг? Я же просто серый волк. Ладно, ладно, не грусти. Детей к маме отпусти. Пожалуйста. Приходи в любое время. Чаем угощу с вареньем. Спасибо. Кто-то скажет. Кто-то скажет, это глупо. Но на мой, ребята, взгляд, всех прекрасней наша группа. Волк и семеро козлят. Ну что, ребята, поем мы нашу любимую веселую песню? Скачет по полям,
моей шапкой.